Итак, дорогие друзья, наконец-таки мы начинаем наше очередное мероприятие. Сегодня у нас приглашенный гость, мой коллега. Мы с ним выполнили большое количество совместных проектов. Он дизайнер, занимается разноплановыми интересными вещами, знает большое количество разного софта, разных приложений, возможностей и постоянно находится в каком-то поиске, эксперименте в профессиональном плане. Вот. Так, у нас сегодня в гостях Сергей Лазарев. Тебе слово. Всем привет, ребят. Не думал, что у меня столько заслуг. Да, действительно, мы со Станиславом уже давно работаем вместе, являемся хорошими друзьями. Я дизайнер, как было сказано, занимаюсь дизайном больше 15 лет. Ну, рисую, моделирую, ну, занимаюсь всякими различными прочими творческими делами. Вот, сегодня мы хотели бы обсудить тему искусственного интеллекта. Вот, стоит ли нам ждать Skynet, как в фильме «Терминатор», поработит ли он мир или станет нашим хорошим помощником. Попробуем разобраться с этим. Ну, я вам скажу, что мое мнение, что киберпанк наступил, и наступил он, к сожалению, не полностью, но пока что имеем его в таком виде. Сейчас на экране вы видите иллюстрации, сгенерированные нейросетью. Ну, кто-то скажет, что это круто, а кто-то, возможно, скажет, что мне нужно искать новую работу. Иллюстраторы тратят большое количество времени на свою работу. Это и идея от первого эскиза и так далее. В среднем у него уходит на такую работу в районе, может быть, месяца, может быть, недели, ну, в зависимости от уровня художника. Поэтому они сейчас так переживают, что нейросеть, возможно, у них заберет хлеб. Но если рассматривать нейросети и не только как в плане картинок, как сейчас вы видите, а, к примеру, если вы знаете, Яндекс предоставил такую функцию. На Ютубе вы можете смотреть иностранные видео с переводом на русский язык. Это же не значит, что переводчикам вдруг стоит в срочном порядке искать новую работу. Нет, они продолжают заниматься также своими делами. Я помню, когда-то давно была такая история в социальных сетях, когда женщина сказала, что она видела сон, и вот этот образ, который у нее отложился, он настолько прекрасный, и она готова продать идею художнику, и он заработает на этом миллионы. Сейчас прогресс шагнул так далеко, что вот эта женщина, она как раз могла бы просто ввести какой-то набор хэштегов и получить, ну, некие подобие вот того, что она видела во сне. И, возможно, бы также она озолотилась. Я помню также, что была история с, не знаю, насколько она правдива, с изобретением вечного двигателя, патент на который выкупили боссы, которые контролировали рынок авто. И сейчас, если бы у нас был вечный двигатель, мы бы уже не использовали эти ресурсы, которые там загрязняют нашу среду, и двигались бы дальше. Поэтому, на мой взгляд, прогресс не остановить и не стоит его бояться. Нас сейчас с вами интересует как раз несколько нейронок, которые создают картинки. Как они работают? Самое популярное сейчас это Midjourney. По моему запросу сгенерировала город Ростов-на-Дону, как она его видит в будущем. Ну вот, можете пронаблюдать качество работ. Ну, довольно неплохая иллюстрация. С ней, безусловно, стоит еще работать, и ее можно использовать как отправную точку в своей работе.
То есть, если мы говорим про архитектуру, вы видите образ, и в дальнейшем вы можете, опираясь на него, уже предложить какую-то сначала модель, потом уже переходите в какие-то архитектурные конструкции, и таким образом у вас получается готовый объект. Могу продемонстрировать на примере одного человека. Он сгенерировал несколько вариаций купола. Он хотел сделать здесь э, архитектуру такую органическую, которая будет распечатана на 3D принтере, которым можно будет пользоваться, который можно поставить в парке, к примеру, как шатер некий. Вот. По эскизам, которые предложила ему нейросеть, он разработал модули такие в программе SketchUp. Я думаю, она вам всем знакома. Следующая нейросеть — это Stable Diffusion. Вы можете создать некое изображение 3D в SketchUp программе. Вы закидываете его в нейросеть, пишите хэштеги, которые хотелось бы вам видеть, как вы видите эту картинку, какой конечный результат вам нужен. И нейросеть пытается сгенерировать, вот, пожалуйста, готовый рендер за секунду. Вариаций будет просто море. Но если вы повернете уже ракурс, картинка будет совершенно другая. То есть изменится весь декор, все детали. Они будут совершенно другие. Если кто-то из вас использует программу Blender, то вы можете также подключить к нему рендер искусственного интеллекта и получить вот такие изображения. Это смесь 3D и искусственного интеллекта. Он за мгновение текстурирует объект, он понимает, что это такое и как оно должно выглядеть. Конечно, это немного коряво, но пока что так. Год назад результат был значительно хуже. Также Stable Diffusion можно подключать к программе Photoshop напрямую и генерировать изображение за счет масок. То есть каждое выделение, которое использует автор видео, он пишет, что бы он хотел получить, и в дальнейшем он вносит некие коррективы там с помощью планшета. К сожалению, не могу вам сейчас показать еще одну нейросеть, называется она Гоген. По какой-то причине именно сегодня она не хочет работать, просто сайт виснет. Вот. Она работает по принципу силуэта. У вас есть палитра, вот палитра, где будет building, ground, landscape, land. И здесь разные кисти. Мы берем кисточку и начинаем рисовать, как в программе Paint. Рисуем. Это у нас будет дерево, это у нас будет облако, это у нас будет грунт, это дорога. Ну, как видите, он повторил как мог. Здесь она работает больше с пейзажами, они получаются довольно неплохие. То есть, ну, как фон. Архитектура не всегда хорошо получается, потому что архитектура хороша тем, что красота, в принципе, вся в пропорциях. А здесь он начинает ее как-то а-ля песта распределять по холсту. Что касается архитектуры, это Revit. Вот мы получаем за секунду готовый рендер.
Безусловно, с ним стоит еще поработать. Это не конечный результат. Очень много хаоса, но примерно вы можете посмотреть хотя бы по настроению, получается у вас, не получается, как вы хотите ночь, день изобразить. Это программа пока еще, реальная версия, но вы можете посмотреть, как она работает. Здесь мы задаем модули. Конечно, прям супер красивого здания вы здесь не увидите. Обратите внимание, здесь комнаты указаны, сколько квадратов в комнате. Он не выходит за это значение. Вот эти циклы, которые везде. Вместе с планировкой меняется и фасад, он подстраивается под нее. Можно этих планировок нагенерить 1000, и уже в дальнейшем, какая вам понравится, ее откорректировать и использовать. Совсем недавно программа Adobe анонсировали свою нейросеть. На что она способна, вот можете посмотреть. К примеру, мы маскируем маяк, и она понимает, что это маяк, и она предлагает варианты выбора. Здесь может быть совершенно разные вещи. Здесь может быть и башня, и дом, и еще что-то. Ну вот она просто момент сгенерировала подводный город. Логотипы вас, наверное, мало интересует, но, к слову сказать, уже из каких-то набросков он превращает в векторный формат, и это тоже можно использовать. Не обязательно логотипы, я думаю, что может быть какие-то арт-объекты, которые в дальнейшем вы будете использовать в своих проектах. С ними проще работать будет. Тут мы меняем времена года за мгновение на картинке. Это часть из рекламы, доска. Меняем шрифт на лету, меняем моделей. Также в программе Adobe уже появилась своя 3D-среда. Она была и раньше, но здесь она уже довольно на высоком уровне. Ничуть не хуже других. Генерация различных стилистик под шрифт, ну и прочие вещи. Я думаю, какую-нибудь волшебную палочку, которая выделяет объекты Photoshop, вы уже сейчас можете посмотреть. Либо же замена неба функция. Не знаю, все знают о ней или нет, но на всякий случай скажу. Вот. Есть еще одна вариация нейросети. Здесь вот люди генерировали различную архитектуру, пейзажи, там разные вариации есть, и портреты, и что только там нету. Например, возьмем любую из них и добавляем ползунками больше архитектуры, добавляем реку, деревья, больше деревьев, так, меньше хаоса, горы, солнце. Давайте освещение добавим. Закат, пусть будет закат. Растения добавим. Еще меньше хаоса. Да, я думаю, нам было бы интересно посмотреть еще предел вот, в
таком близком рассмотрении эти программы. Вот, Сергей, хотел бы еще, пока мы дальше не ушли, вот как такому, скажем, человеку рисующему очень неплохо вообще, как можно пользоваться этими ресурсами, то есть на каком этапе нужно ими пользоваться, в качестве развития какой-то идеи или для того, чтобы протестировать какой-то подход, какую-то мысль или что-то увидеть, или увидеть законченное произведение. Вот как художнику, например, как можно пользоваться нейросетью? Ну, смотря чего вы хотите добиться. Я на данном этапе на нейросетей я вижу, что сейчас они очень хороши для книжных иллюстраций. Это прям идеальная вещь. Например, если вы писатель, вы написали книжку, и вам нужно сделать обложку для нее. Вы просто генерируете ее через нейросеть, вы можете потратить на нее $5. Это не так много. А, Как там определенное количество генераций, например, в той же Midjourney. Кто не знает, это платная программа. Вот, к сожалению, она сейчас у нас недоступна в стране. Вот. И там вы можете сгенерировать, используя реальную версию, по-моему, 25 генераций она и позволяет сделать. Но уже даже этого хватит вам. Вот. Что касается архитектуры, к примеру, я говорил, что ее нужно использовать, все эти нейросети, как отправную точку. Она не даст вам готовый результат. Красоту уже вы можете придать, ну, только пропустив через себя. Потому что здесь, как вы могли увидеть, полнейший хаос. Здесь бывают интересные формы, к которым вы никогда бы не пришли, либо там через какое-то время. Вы можете использовать ее как силуэт для дальнейших своих работ. То есть, когда вы рисуете здание, и вот у вас ну, просто не идет. Вы куда обращаетесь? Ну, скорее всего, вы идете в Pinterest за референсами. И там у вас ничего не выходит. Вам хочется нечто фантастического. Тем более сейчас на этапе студента вы можете позволить себе изобразить что-то такое, чего в реальности, ну, вам будет либо тяжело добиться от заказчика, потому что он не пойдет просто на это. Можете просто пофантазировать, кайфануть просто от архитектуры, которая вот такая футуристичная, либо наоборот вы куда-то в историю углублитесь, может быть, вам интересны какие-то скандинавские мифы, вы хотели бы что-то изобразить наподобие викингов, либо наоборот Греция, вот. Либо что-то просто такое инопланетное. Ну, я думаю, так. Большое спасибо. Это очень такая сложная тема для нас, потому что, как мы говорили раньше, вот выходящие новые программы, которые вот сменяют одна другую в пользу какого-то модного течения, направления, они предоставляют прежде всего ресурс. Они предоставляют прежде всего, ну, как бы говоря, определенные инструменты для работы. Но все равно никто не говорит, что нужно перестать думать, что нужно перестать мыслить, придумывать. За вас ничего никто не сделает. И мы можем просто, наверное, сказать, что все-таки вот нейросети и мода на них должна быть правильно нами воспринята с точки зрения того, что это очень удобный инструмент, который, возможно, заменяет где-то большую работу, с одной стороны, бесполезную, но с другой стороны, тоже такой момент поиска, он очень, очень важный. И вот у меня, лично говоря, есть такое опасение, что
со временем, как, например, компьютерная графика вытеснила ручную и несколько изменился момент такого осмысления вообще объема у студента. Вот момент с разработкой идеи, он получается тоже где-то, наверное, опасный в плане того, что мы можем полностью довериться, да, на искусственный интеллект в плане какой-то генерации идей. И здесь очень важна такая вот доля, да, вашей работы все равно, потому что раз сделали, два сделали. Понятно, что когда есть какая-то большая загруженность и есть очень такие сжатые сроки, например, что-то такое придумать. Но опять же, то ли придумали вы, то ли это придумала какая-то сеть. И тем более, что вот, как Сергей говорит, что есть очень большие ограничения в плане того, что вы не можете сделать, например, ракурс с немножко другой стороны. Вы не можете как бы проработать, да, дальше эту какую-то идею только в таком в механическом формате, в механическом режиме. А вот, скажем, это развитие параметрического направления, вот, которое было, да, вот недавно еще, так скажем, стартануло, или же это какая-то ветка, которая идет параллельно, она вообще никак не связана с параметрикой, которая была. Вот как твое мнение, как ты думаешь? Когда был изобретен фотоаппарат, все пророчили, что живописцам мне нечего будет кушать. То есть все люди с навыком рисунка, они просто останутся без работы. Но, как видите, мы до сих пор ручками рисуем, и многие художники зарабатывают гигантские деньги на этом своем умении. Когда появилась 3D-графика, также очень много людей начали возмущаться, что я всю жизнь изучал перспективу, как она работает, вот, и то есть это чит своего рода был. Если говорить про откуда брать вдохновение, Сальвадор Дали в своей книге писал, что он долго мучил себя без сна, садился перед мольбертом, засыпал он в кресле, и у него была металлическая ложка в руке. Когда он засыпал, из кисти он выпускал ложку, она звякала громко, и он свой сон проецировал на картину. Вот эти работы нейросети, это тоже можно назвать, ну, своего рода какими-то урывками, как из сна. То есть это незаконченная работа, но вот мне привиделся образ, и я его хотел бы изобразить. Да, если вы хотите, я могу сказать, что если вы рассматриваете это в плане искусства, то это постмодерн, просто очередной этап. И через 10 лет мы все с вами вернемся к ручной графике, потому что уже никого не будет интересовать все эти нейросети. Скорее всего, это, ну, просто вот очередное веяние. То есть если вы художник, если вы архитектор, вы также дальше будете творить. Вот. Ну и, наверное, последний вопрос, который я бы хотел тоже задать. Вот в своей работе, ежедневной работе, которая, наверное, ну, не то чтобы она отрешена от, да, такой от фантазии, то есть мы работаем с определенными техническими заданиями, решаем вот какие-то очень, очень узкие задачи, да, у нас есть процесс творчества, у нас есть процесс механической работы. Вот сегодня, если вот сказать вот прям четко, насколько тебе как дизайнеру, например, интерьера, да, вот в твоем направлении, реально могут и на каких этапах помогать нейросети? Вот все, которые ты сейчас показал, или, возможно, которые ты видел, но ты ну, ждешь, что они там, может быть, как-то немножко доработаются, станут доступными. Вот ты видишь сегодня реальное применение их в реальной работе, когда есть реальный заказчик, когда есть реальное задание, и у тебя нет задачи сделать что-то такое, какую-то фантасмагорию, а сделать какую-то очень такую реальную прагматичную вещь. Для иллюстрации она идеальна.
Что касается вот нашей профессии, как отправная точка. Если какой-то у вас будет очень интересный проект, ее можно было бы использовать или часть ее, или, допустим, фон какой-то интересный, с помощью ее можно было бы сделать. Вот, но думаю, не более. Она сейчас, ну, на данном этапе, она еще не в том состоянии. Как-то так. Спасибо большое. Ребят, вы не стесняйтесь, задавайте вопросы. Может быть, у кого-то есть какой-то болезненный вопрос, что-то вас мучает, да, как вам, как студенту, может быть, что-то было бы интересно вот, уточнить, узнать. Поэтому, если тут есть такая у нас возможность, вы, пожалуйста, ею воспользуйтесь, задайте свои вопросы. У меня есть вопрос. Если выполнять студенческие проекты с использованием нейросети, ну, допустим, взять идею или вот планировку, как вы показывали, потом домыслить, как это, ну, эм, нужно ли указывать, что это сделано с использованием нейросети, и как вообще оценивается авторство, сама ли я это делала или не сама. Надеюсь, вы поняли, что я хочу спросить. Да, я понял. По поводу авторства нейросетей, да как, ну если про архитектуру, вы же все равно, кроме вас, никто не построит. Вы будете автором проекта, и все равно вам нужно будет его дорабатывать. 3D пока что нейросети не умеют делать на должном уровне. В любом случае, вы сгенерировали эту модель, у вас, ну, картинку, у вас в голове пришла, ну, такая идея сделать то-то, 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 то-то. И это по-любому будет отправной точкой. Это не конечный результат. Я вам показывал парня, который в начале нашей встречи, который просто увидел образ арок, он хотел сделать купольную архитектуру, и уже с вот этого толчка от арок он сам разработал модель, сам разработал вот эту концепцию. Единственное, что ему вот натолкнуло на это вот как раз нейросеть, она вам помогла ему, она дала толчок первый. Здравствуйте. Подскажите, вот если подытожить все вышесказанное, то я так понимаю, что на данном этапе нейросети можно использовать только лишь для приобретения какого-то образа, который будет подталкивать уже к дальнейшему развитию. Это вот первое. А второе, хотелось бы понять вообще, каково направление нейросетей, куда они нацелили свой взгляд в дальнейшем, в будущем. То есть к чему это придет? Это останется на стадии вот таких как бы развлекательных вещей, чтобы можно было там сгенерировать какие-то красивые картинки, либо она все-таки идет к тому, чтобы упростить процесс, допустим, художника или архитектора до такой степени, чтобы он стал общедоступный для большинства людей, чтобы, грубо говоря, любой обыватель мог сесть и за 5 минут сделать то, на то, что люди учатся годами. Спасибо. На данном этапе, мне кажется, что он упрощает жизнь человека, ну, как и многие вещи. То есть, ну, мы, может быть, не ощущали мы некоторые вещи, которые просто вошли в нашу жизнь, мы к ним привыкли. Это же тоже своего рода нейросеть, то есть, ну, программа «Умный дом», к примеру, которой мы все пользуемся. То же самое и Photoshop ознакомиться с целым рядом вещей, которые упрощают работу. То есть с помощью нейросети вы можете раскрасить черно-белую фотографию. Вот. Например, если помните, была или есть, я не знаю, к сожалению, вокалист умер, группа Linkin Park.
И сейчас они недавно сделали клип, который сгенерировала нейросеть. То есть, опираясь на их образы, мы получили вот такой вот контент. Причем, ну, мы сэкономили очень много времени. Он может быть не такой красивый, нежели если бы это делали какие-то художники из Дисней, либо еще какие-то, которые, ну, вкладывали в это душу, они пропустили это через себя. Это не просто какой-то набор хаотичных образов. Но в данном контексте он неплохо зашел, я считаю. И не стоит этого бояться, это просто нужно принять как данность. Куда она приведет, ну, будем надеяться, что она не поработит человечество. Мы по-прежнему с вами, как я говорил, э, если брать нашу профессию, мы по-прежнему умеем рисовать. Если вы художник, вы будете рисовать в любом случае. Вы просто без этого не можете жить. Вот. Ну, а нейронка, она будет в чем-то помогать. У нас же, например, с появлением электричества у нас также пропала профессия какого-нибудь фонарщика, который каждый день зажигал свет на столбах, потом тушил их. Это прогресс. Ну, кстати говоря, вот в продолжение разговора по поводу того, насколько это применимо, когда еще я учился на 5-м курсе, у нас на кафедре GitHub было задание, мы изучали тогда программу, которую разработали у нас в академии. Ее разработала, насколько я помню, Ольга Тихоновна с Ринджигловой. И она заключалась в том, что мы делали такую как заготовку на тетрадном листе. И я уже не помню всей сути, там, значит, строилось такое поле, и вводились определенные параметры. Там какая-то была манипуляция с клеточками тетрадного листа, я уже не помню. Но, в общем, она помогала прикинуть какую-то там вариацию. В общем, при вбивании всех параметров мы получали около 300 вариантов генерального плана промышленного предприятия. Мы вбивали туда параметры ширины проездов, отступы, габариты зданий. То есть она в таком рандомном варианте предоставляла возможность выбора, да, вот в зависимости от существующих параметров, одного какого-то очень нужного варианта. Не знаю, насколько далеко пошла эта программа. Насколько я понимаю, сейчас она по какой-то причине, по-моему, не преподается. Я не знаю дальнейшую судьбу этого программного обеспечения, но у нас был такой, я помню, опыт. Конечно, она была не такая красивая, как мы привыкли видеть, но вместе с тем такое было. И вот в ходе своего диссертационного исследования у меня тоже была мысль сделать программу по результатам. Там, значит, она основывалась на вариации формирования модульной сетки, модульной структуры при задавании определенных параметров. То есть все равно так или иначе это является где-то, наверное, больше помощником, но помощником с правильной стороны, с правильного, то есть в правильных, когда это все находится в руках и с правильным каким-то подходом, то наверняка это только в плюс. Когда это является попыткой плагиата или попыткой какого-то, то есть хитрости, да, то есть мы не знаем, что мы хотим, но мы очень быстренько введем параметры, а нейросеть за нас это все быстро построит. Наверное, в этом плане, какая бы она ни была, все попытки очень так тщетны, потому что все равно, если это профессионал, если это человек, который мыслит, думает, фантазирует, то, наверное, он будет все равно как-то незаменим. А так, наверное, лично я вижу, что это со временем должно стать, наверное, какой-то палочкой-выручалочкой на каком-то этапе. Ребят, не стесняемся. Избавляет от рутины. Да. Та самая кнопка «Сделать хорошо». Она наконец появилась. Скажите, а можно еще вопрос один? Вот хотелось бы понять, каков алгоритм работы нейросетей. Я так понимаю, что она перебирает
те картинки, которые у нас сейчас загружены в сети, и за счет их уже какие-то комбинации делает. И, следовательно, исходя из вот этого, не получится ли так, что со временем, допустим, если люди будут часто применять картинки, вернее, разработку картинок нейросети, то в сети появится очень много картинок, сделанных не человеком, потому что на сегодняшний день она же генерирует в основном картинки с помощью тех иллюстраций или изображений, которые сделал человек, то не будет ли это плагиат на собственную работу? То есть нейросеть не будет ли делать картинки, основываясь на собственных каких-то уже генерациях? Я думаю, что она в какой-то момент, возможно, зайдет в тупик, потому что, если вот таким опытным взглядом взглянуть на картинку, вы уже увидите какие-то шероховатости, которые только ей присущи, потому что она использует так называемый прием, когда вы просто делаете наслоение каких-то кусочков работ различных авторов. То есть вы задаете, вы ее, во-первых, обучаете, вы можете загрузить даже свою фотографию туда, и она вас может исполнить в стиле какого-то художника. Если она просто берет кусочки из готовых работ и генерирует что-то новое. Поэтому в какой-то момент, мне кажется, нейросеть может зайти в тупик, если мы прекратим создавать что-то новое. То есть, если вы посмотрите, опять же, этапы искусства, постмодерн, после изобретения фотоаппарата, какие там шли у нас? Им нужно было создать совершенно нечто иное от фотографии, потому что ничего лучше фотографии уже не будет. То есть она улавливает все детали. Поэтому появились импрессионисты, которые делали нарочито вот эти вот такие смачные мазки. Дальше пошли там сюрреалисты, дадаисты, потом пошел поп-арт. Множество можно перечислять, и современное искусство, которое уже вот на данный момент мы видим с вами, его вообще сложно трактовать как свойство. То есть мы уже ушли от формы к какой-то философии. Все это изобрел человек. Он рассматривает, что ему интересно. Сейчас на данном этапе мы видим нейросеть, которая, то есть искусство, создаваемое компьютером. Это искусство 21 века, которое вот сейчас пришло на смену. Оно копирует, да, оно копирует. Но без него, без нас оно, скорее всего, существовать не сможет. Потому что это, опять же, это изобрел человек. Как и искусственный интеллект люди сделали, то есть этот алгоритм, так и работы, на которые оно опирается, это тоже все сделано человеком. Можно еще один вопрос? Не про Пожалуйста. изображение, а вот про архитектуру и планировки. Вы показывали какую-то программу, которая делала планировки зданий жилых. И меня это очень впечатлило. Мне кажется, что, я не знаю, учитывает ли она окружение, ландшафт и прочее, но это именно та работа, которую делают проектировщики жилых комплексов сейчас. И может ли такая программа заменить их в ближайшем будущем, если не архитекторов, у которых там должна быть какая-то фантазия, где должна проводиться работа с клиентами, индивидуально и прочее, а вот для таких многоквартирных домов, для такого строительства. Может Я ли понял. она быть заменена? Смотрите, сейчас эта программа находится на стадии беты, то есть ее можно пощупать. Вполне возможно, что в дальнейшем какой-нибудь гигант типа Autodesk, им понравится их технология, и они купят ее и внедрят уже в свои продукты.
То есть она будет работать как автоматом. Вот. Что касается работы людей, вот, которые гонят вот эти здания, я вам скажу из своего опыта. Я когда-то пришел на обмеры в квартиру, где была треугольная комната. Ее же спроектировал человек, он знал, что он делает, но я не знаю, что там в этой комнате можно расположить, там только двоечника ставить в угол, больше ничего. Вот таких людей, которые проектируют такие квартиры, которым нужно выбить только площадь, эта программа заменит с легкостью. Архитектора, который учитывает множество факторов, которые опираются на людей, никогда. То есть при общении с заказчиком вы в любом случае будете учитывать его желания, а не случайную генерацию комнат. Вы можете, опять же, это использовать как отправную точку, если вы хотите, ну, допустим, там, заказчик вам говорит, мне нужно 2 комнаты, 2 спальни, 1 кухня, санузел, чтобы он был обязательно такого размера. Вы генерируете с помощью вот этой программы какие-то вариации планировок и в дальнейшем уже показываете ему. Он говорит свои замечания, и вы уже тогда ручками ну, носите какие-то свои коррективы, учитывая его желания. Потому что если вы дальше будете нажимать кнопки, ползунки вот эти вправо-влево, вы утвердили одну планировку, а он вам уже предлагает совершенно другую, и вы никаким образом не сможете свернуть уже к тому, что было первым. Вот. Поэтому прежде всего человек. Наша профессия никуда не денется. Здания никто не построит, никакая нейросеть. Ну что, ребята, очередная наша лекция подошла к концу. Надеюсь, вам понравилось. Надеюсь, она для вас была полезная. Я буду очень надеяться, что те, кто сегодня не попали, просмотрят ее. Вот. Большое спасибо, Сергей, за время, которое ты уделил. Было очень интересно, познавательно, потому что это мнение человека со стороны все равно, человека, который не причастен к нашему, да, тому внутреннему какому-то процессу. Это мнение такого, скажем, независимого эксперта, не побоюсь этого слова, потому что ты человек, который рисует, проектирует, работает очень много лет в этом направлении, постоянно ищешь какие-то вот такие интересные выходы, постоянно находишься в движении. Я всегда ставлю в пример, рассказываю, что вот есть такой вот у нас коллега, который постоянно экспериментирует, смотрит что-то новое с целью, чтобы, наверное, разнообразить свое рабочее время и, опять же, найти какую-то вещь, которая будет способствовать более такому удобному преодолению проектных задач. Вот, еще раз большое спасибо. Это было очень интересно. Спасибо, всех рад слышать. Спасибо за вопросы. Если какие-то будут, можете мне даже в соцсетях написать. Если будет время, я вам отвечу обязательно. Все, всем пока.